Добрый день, дорогие стрельцы! Добро пожаловать на мой канал. И это ваш гороскоп на лето 2026 года. Да, друзья, присаживайтесь поудобнее. Будем планировать июль, август и сентябрь. Ведь астрономическое лето у нас началось 21 июня и закончится 22-23 сентября. Все зависит от того, в какой части планеты вы на момент окончания лета будете находиться. Да, лето обещает быть многообещающим. И да, это, как обычно, общий гороскоп, но я буду выделять нюансы для каждой декады, потому что то, что будет работать у стрельцов первой декады, совершенно по-другому будет работать у стрельцов второй и уж тем более третьей декады. И можно сказать, что общая информация здесь, конечно же, будет, но все-таки у стрельцов в этот раз более по декадам. Вы можете смотреть этот гороскоп как по Солнцу, так и по асценденту. Здесь точно так же работают декады. И если вы смотрите по Солнцу, то стрельцы первой декады – это все те, кто родился в ноябре. Вот такие прям заряженные, еще с энергией Скорпиона, такие мощные прям. И для вас, дорогие, как раз-таки рабочая оппозиция Юпитера с Плутоном в этом июле работает для вас. И развязка еще останется на август. Мощное, сильное начало лета у вас. И стрельцы второй декады по Солнцу, это все те, кто родился с 1 по 2, с 1 по 10 декабря. И для вас в это лето по большей части будет работать аспекты Юпитера с Сатурном. То есть они в прямом смысле делают вам гармоничные аспекты. Это две социальные планеты, которые будут вас настраивать на рост, на развитие, на социальный статус, на улучшение в финансах, на построение карьеры, на приобретение недвижимости, на стабильный доход, на переезд кому-то и приобретение недвижимости. Все зависит от ваших личных натальных карт. Естественно, как же вы будете с этим справляться, сколько дел есть в вашем персональном ежедневнике, зависит только от вас. Моя задача здесь направить вас и сказать, что уместно будет в этот период времени сделать. Стрельцы третьей декады, все те, кто родился с 11 декабря и до знака зодиака Козерог. И в это лето у вас основной аспект, который будет на вас влиять, и от него будет затягивать очень много других событий, связанных с финансами, в отношениях в том числе, изменение своего внешнего вида, вообще в принципе своей жизни, это Лилит, который идет по третьей декаде Стрельца. До 14 сентября 2026 года Лилит оказывает влияние на третью декаду Стрельца. И это, конечно же, нужно понимать, что по большей части нужно разбираться с страхами, фобиями, переживаниями, комплексами, получится, не получится, могу ли я, не могу ли я, достоин ли я, как мужчины, так и женщины. То есть разбираетесь в страхах и понимаете, почему стоите на месте, не идете вперед, и тогда это будут те самые события, которые вы хотите, чтобы в вашей жизни были. Если вы смотрите по асценденту, тогда здесь просто 30 градусов знака Стрельца делите на 3 равных отрезка. И да, все то, что я сказала для солнечных стрельцов, точно так же будет работать для асцендентных. То есть первая декада, если ваш асцендент попал с 1 по 10 градус, тогда вы первая декада стрельцов по асценденту. Если ваш асцендент попал с 11 по 20 градус, это вторая декада. И если ваш асцендент попал с 21 по 30 градус, тогда вы третья декада Стрельца по асценденту. И если у вас что-то не работает, значит время вашего рождения, оно немножечко неверное. И скорее всего, потому что асцендент очень сильно на это влияет, на время рождения. И здесь может быть разница как в 5, как в 10, как в 15 и даже в 30 минут от бирочного вашего времени. Для этого нужно считать ректификацию. Вот так называется эта история, когда астролог высчитывает ваше время. Поэтому если по асценденту что-то не совпадает, вот где вопросики. Часто меня об этом спрашиваете. Все рассказала. Пошла дальше рассказывать гороскоп на лето. Я надеюсь, в этот период вы налили себе что-то вкусненькое, потому что сейчас у нас будет в целом 30 минуточек, если уложусь, времени для вас, мои дорогие стрельцы. Поехали!
Июль. Если смотреть по основным событиям июля, он у нас вообще самый заряженный в это лето. У нас с 12 по 28 июля будет работать точная оппозиция Юпитера с Плутоном. Вообще-то она работает уже с 21 июня, и вы видите, какие события в мире подтягиваются. О чем оппозиция Юпитера с Плутоном? Это столкновение с властью, большие авторитеты, будут меняться рынки, потому что Юпитер идет по знаку Льва. Для стрельцов это потрясающая история, поэтому я вам говорю и с самого начала сказала, что если вы будете стоять на своем, если вы не будете падать духом, если вы не будете на различные трудности обращать внимание, потому что Плутон будет разрушать Юпитер, а вам нельзя. Вам нельзя разрушиться, вам нужно подняться, сделать больше. Для этого, собственно, вот это все в мире сейчас и меняется. Юпитер идет по знаку Льва до июля 2027 года, поэтому это благоприятное время для стрельцов. При всем при этом Юпитер еще большое количество времени, вот сейчас летом, в гармоничном аспекте с Нептуном, с вашим вторым управителем. И это события, которые будут двигать вас в развитие, в глобальное, в масштабное. Это я сейчас всем стрельцам говорю. То есть здесь история больших трансформаций. И Плутон, между прочим, делает очень гармоничный аспект к Нептуну, вашему управителю. А это изменение своего морального состояния, это ускорение себя в жизни, это движение вперед, в рост, это новые действия, потому что здесь еще и Уран зашел в знак Близнецы и делает оппозицию к Солнцу Стрельцов первой декады или асцендентных Стрельцов, да, первой декады. И здесь нужно таки понимать, что Уран немножечко разрушает, ставит резко в какое-то необычное состояние, неудобное, неуместное. Просто нужно ускориться. Нужно начать делать нечто новое. Новая работа, хобби, ну окей, тоже можно новые хобби. Новые действия, которые будут вас двигать вперед, особенно сейчас, на момент выхода этого видео, Марс находится в соединении с Ураном, а это когда нужно вводить новые хобби, новые действия, новые проекты, запускать новые хотя бы мысли в своей голове и делать, ну, потому что у нас еще и период ретроградного Меркурия в этом июле до 23 числа. И закончит свое движение ретроградный Меркурий уже буквально на следующей неделе. Он выйдет у нас в квадратуру с Сатурном. И это момент, когда нужно приземлять свои мысли и делать какой-то выбор, движение вперед, потому что там у нас Сатурн еще и в гармоничном аспекте с Юпитером будет, а это социальное развитие, рост, настройка на финансы, выстраивание вообще своей финансовой вот этой истории правильной, ухода от долгов, потому что сейчас благоприятное время закрывать долги, и вот этот момент, аспект Юпитер в оппозиции с Плутоном, это когда рушатся большие авторитеты, на рынке специалистов происходят резкие изменения в публичности, в каких-то таких ярких персонажах. Те, кто раньше там нами руководил, репутации будут очень сильно меняться, рушиться, скрываться различные там скелеты в шкафах, не без этого, да. При всем при этом освобождается очень много места, которое необходимо занять. Вот и все, понимаете, мои дорогие. Это и про строительство, это и про активные популярные сферы, да, это и умение быть на виду, это продажи, полностью поменяются продажи, абсолютно поменяется вообще вся логистика и интеллектуальная собственность, интеллектуальные дела. Поэтому здесь, дорогие, сейчас июль – это такой месяц турбулентности во всем мире, и он, понимаете, продолжится еще и в августе, потому что в августе у нас коридор затмений на растущем лунном цикле. Поэтому здесь сказать, что как-то вот оно тихо, спокойно, если мы ожидаем каких-то волнений, то мы скорее будем обращать внимание на волнения. Стрельцам вообще нельзя унывать. Вообще нельзя унывать и ловить себя на каких-то депрессивных мыслях, потому что у стрельцов первой декады в этом июле, даже несмотря на то, что у нас там 7 июля уходит в ретроградное движение ваш управитель Нептун,
да, заканчивает там ретроградное движение у нас, Меркурий, окей, мы все порефлексировали, потому что этот период ретроградного Меркурия по большей части для всех стрельцов это момент внутренней рефлексии, почему мы тормозим, разобраться в своих волнениях, детских переживаниях, комплексов, которые пришли с нами родом из детства. Но, дорогие, здесь бы уже хорошо бы родителей своих понять, где-то себя простить, что мы упустили какое-то невероятное количество возможностей, не реализовали свой потенциал, и сейчас самое время начать делать. Буквально с 10 июля уже начнет ретроградный Меркурий сходиться в квадратуре с Сатурном, это приземленность таких мыслей, волнений, станет более-менее понятно, чего же нам хочется. Двигаться вперед мы начнем более активно, а сейчас такая легкость, большое количество гармоничных аспектов. Я вот о чем. И да, здесь главное не принимать решения на импульсе, не уходить в закат, как я это люблю говорить, в отношениях просто в свободу, хлопнуть дверью и уйти. На эмоциях не нужно принимать решения. Это основная проблема июля и августа. Потом тоже будет. Здесь нужно не эмоционально, а четко просчитывать. Вот берете ежедневник и пишете. Это я сейчас говорю всем стрельцам первой, и второй, и третьей декады. То есть это вот такой прям старт вашего лета, то, что должно быть у вас. И тогда в этом июле у стрельцов первой декады, здесь, конечно же, момент изменения в вашей жизни, в вашей работе. Кому-то захочется переехать, улучшить свою жизнь из неблагоприятного района города в благоприятный. Делайте. Да, будет трясти, будет как-то немножечко сложно с пониманием, как делать. Делайте. Вот вам это делать можно. У вас здесь хорошо. И Нептун дает гармоничный аспект, и Плутон, и Юпитер. Да, Уран будет давать встряску и резко, если у вас что-то поменялось в жизни, резко сократили, либо резко что-то стало с вашим жильем, и вы в мыслях, что теперь нужно что-то свое такое большое, основательное и реально для себя. И надо вам к этому идти, стрельцы первой декады, обязательно расширять свою личность в работе, в карьере, в проектах, брать какие-то новые обязанности в работе. И не будет получаться идеально, потому что на оппозиции Урана это всегда результат, который мы не можем контролировать, и он немножечко не такой, как нам хотелось бы, да. Но здесь постарайтесь сейчас в июле, вот на этой неделе, вот первую половину июля, без такого чрезмерного хайпа, без каких-то резких движений, хоть у нас сейчас и убывающий лунный цикл, и новолуние у нас будет 14 июля, новолуние у нас будет в знаке Рак, но я хочу сказать, что это такое новолуние, которое будет, то есть новый лунный цикл будет такой достаточно мощный, потому что и Юпитер в точной оппозиции с Плутоном становится у нас как раз, и это момент таких больших денег, больших финансовых потоков, хороших договоренностей, новых связей, контактов. Для стрельцов первой декады это вообще просто вау-месяц для того, чтобы пополнить свою записную книжечку новыми контактами, полезными людьми, для того, чтобы потом в жизни все шло вообще по другому сценарию. Здесь, конечно же, говорите возможностям, да, но приземляйтесь и понимайте, для чего. С 10 июля у нас Венера из знака Льва переходит в знак Девы до 7 августа. Это момент, когда нужно быть максимально четкими, понятными в финансах. Нельзя распылять вообще стрельцам первой и второй декады деньги вообще на какие-то такие глупости. Нужно, чтобы это было все четко, под контролем, и в отношениях не уходить в ссоры, скандалы. Понимать, почему происходит. Это какие-то бытовые вопросы, которые есть абсолютно в любых отношениях, либо это какие-то другие моменты, понимаете? То есть здесь нужно это четко понимать, чтобы не натворить дел. Стрельцы второй декады. У вас в этом июле очень хорошая история построения фундамента финансового. Это новая работа, либо какая-то новая должность в работе, потому что Сатурн идет по второй декаде Овна, и здесь
просто то, что вы не могли делать ранее, какие-то сложные дела, здесь нужно такие понимать, что сейчас нужно за них браться. Делать просто все, что только вы можете, объем энергии у вас будет невероятно колоссальный. Юпитер буквально скоро подтянется уже в августе тоже во вторую декаду Льва, и будет для стрельцов второй декады просто потрясающее время для роста, то есть еще вот эти наши продуктивные, планомерные действия, еще и как-то вот ускорить на энергиях Юпитера, там потянется и переезд с коридором затмений, скорее всего, либо повышение, либо вас очень хорошо заметят, поэтому здесь долго ждать не получится. Если ваши же истории связаны с приобретением недвижимости, стрельцы второй декады, то сейчас очень хорошее время в этом июле подбирать недвижимость, смотреть, ездить, просчитывать, четко понимать, сколько вам нужно денег, что вам для этого нужно, место, район. То есть максимально качественно и фундаментально подойти к этому вопросу. И если не получится это сделать в июле, то в августе, в сентябре однозначно 100%, да, это будет прям таки ваше время, когда у вас еще есть выбор подумать, где-то передумать, что-то вы увидите лучше, интереснее, потому что счастье, оно у каждого свое, что одному вообще неприметно, для другого это просто все, о чем он мечтал. Поэтому здесь думайте, смотрите про себя. Этот июль, стрельцы второй декады, это момент, период ретроградного Меркурия особенно, подумать, чего же вы на самом деле хотите. Там не ваша вторая половинка. Конечно, мы когда живем вместе, да, мы всегда советуемся для того, чтобы качество нашей совместной жизни было приятным, интересным, хорошим, да. Конечно же, мы советуемся, спрашиваем, но когда вот вы включите, то есть у вас стрельцы второй декады, вам нужно прям давить на газ в этом июле, в этом августе. И если у вас запланирован на этот период времени отдых, отпуск, отдохните максимально качественно для того, чтобы потом на работе, в жизни вот так вот прям включиться, у вас было много сил, бодрости и заряда для того, чтобы перемолотить очень много каких-то рутинных, трудных дел, за которые раньше вы не брались. Потому что если вы запланируете в своем ежедневнике как минимум там, переезд, приобретение недвижимости, обустройство дома, ремонт, у вас это все получится, если вы начнете это делать. Да, ремонт, конечно, это история не одного дня, но тем не менее, понимаете, стрельцы третьей декады, вот все, что вы для второй декады сейчас услышали, у вас это такой отложенный спрос, и к вам эта история придет. Ну, вот если вы начнете сейчас в июле, августе вкладывать сюда вот такие истории, связанные ускорение вперед, улучшение качества своей жизни, то с начала 2027 года, весна, у вас это все реализуется уже у вас просто в таком масштабе, потому что когда мы начинаем делать что-то заранее, у нас сил, вложенных в что-то, гораздо больше, и тогда результат получается такой более интересный, да, не когда у нас там буквально месяц-два на реализацию. Но у стрельцов третьей декады в чем сейчас вопросики? Это Лилит. И ваши внутренние сомнения, что вы недостойны, вы не готовы, да это вообще история не для вас. И еще недостаточно случилось в вашей жизни событий, которые бы подвели вас к этому. То есть вы еще недостаточно нуждаетесь, например, для того, чтобы у вас было, например, свое жилье, чтобы у вас были, например, те плюшки, которые вы хотите от мира, но у вас все равно это будет. И да, это, конечно, отложится туда на 2027, но тем не менее сейчас нужно, все-таки нужно вот эту историю, я имею в виду с приобретением недвижимости в работе, конечно же, у вас уже осенью будет такая большая, мощная, бурная деятельность, поэтому
выходите из своих таких состояний стагнации. Здесь вам нужно включить свое «я» в этом июле, потому что здесь у нас и с новолунием 14 июля как раз-таки очень важный момент для стрельцов третьей декады включить свое «я», покопаться в своих вопросах, закрыть свои долги, если они есть, они ментальные, то есть это какие-то вопросы ответственности, обязанностей перед собой, перед своими близкими, либо это финансовые долги. И здесь, конечно же, период ретроградного Меркурия идеально для этого подходит и продолжается туда чуточку еще дальше. И забегаю вперед у нас, куда уже вперед забегать, уже по факту, по плану. У нас 27 июля уходит в ретроградное движение Сатурн, и через несколько часов буквально кармические узлы меняют свои знаки. То есть они переходят из оси рыбы, девы и переходят на ось водолей, лев и сразу в третью декаду, что гармонично будет подталкивать как раз-таки стрельцов третьей декады к развитию, к реализации. И основные, конечно же, вопросики для стрельцов третьей декады вот с этого июля – это вопросы финансов и отношений. Потому что здесь как раз-таки и аспекты с Марсом, аспект с Ураном, который будет создавать вот такую встряску, если вы не будете меняться осознанно, идти в развитие, в карьеру, в работу. То есть нужно на новый уровень встать в своей жизни, нужно понять, что то, что вы жили ранее, вы уже с этим наигрались, вам уже с этим неинтересно. То есть уже не получаете вы от этого радости. И если вы были одинокими стрельцами третьей декады, вам, скорее всего, захочется обрести семью, потому что все-таки у нас ваш управитель Юпитер идет по знаку Лев, а это всегда, когда нам хочется любви, романтики, страсти, отношений и, конечно же, что? Детей. Да, дети являются новой ступенькой в нашем развитии, и как бы сейчас не было популярно говорить, что отсутствие детей – это благость. Осознанные взрослые люди, которые наигрались на вот таком подростковом уровне, вечно молодом, хочется уже нечто большего, хочется других осознаний. И здесь, конечно же, дорогие стрельцы, но эти вопросики начнут, кармические узлы у нас идут в обратном направлении, поэтому всегда сначала спрос с третьей декады, поэтому здесь, дорогие стрельцы третьей декады, если же вы как-то немножечко потерялись, не знаете, что делать, куда идти, как развиваться, так вам просто нужно подняться на новый уровень выше. И здесь вопросы ответственности, которые, конечно же, догонят вас в 2027 году тоже. Это и захочется отношений, которые будут такие основательные. Это, как правило, брачные отношения. Сатурн в гармоничном аспекте к Солнцу стрельцов. Это всегда к браку, это всегда к приобретению недвижимости, к расширению. Там еще и Юпитер будет осенью, поэтому здесь потрясающие свидания, гуляния. И вся эта история у вас начнет подтягиваться сейчас. Будут уходить какие-то мимолетные связи, они будут уходить, рушиться. И если вы сейчас думаете, ну почему в моей жизни вот разорвались отношения, значит, это не ваши отношения. Значит, вам нужно нечто большее, пора признать этот факт и идти далее. Кармические узлы 27 июля меняют знак, мир начнет очень сильно ускоряться. Долго занимать времени в этом гороскопе не буду, потому что выйдет еще отдельное видео для каждого знака про кармический гороскоп. От меня это видео было в 2024 году, и я не думала, что это будет прям такой восторг и понимание от вас, что оно вам прям так понравится. Поэтому теперь кармические гороскопы будут каждые 1,5 года, и они на 1,5 года. Поэтому сразу после летних гороскопов ждите от меня кармический. Там тоже по декадам, и там все очень коротенько и лаконично. Вот.
Ну что, очень много изменений, если в целом, да, мир начнет развиваться еще быстрее, активнее. Будущее словно мы притянем к себе за эти 1,5 года. И я не скажу, дорогие, что это будет легкое притяжение будущее. Очень множество моментов, которые у нас будут спорны, мы объективно к ним не готовы. Не все моменты изменений в нашем будущем будут нам нравиться, сразу вам говорю. Поэтому я так и уделяю много времени вашим финансам, отношениям, потому что когда мир трещит по швам, когда у нас рядом дома есть человек, который нас любит, обнимает и просто может понимать, слышать, тогда это вообще по-другому все трудности проживаются. Когда у нас есть финансовая подушка безопасности, тогда мы не на таком нервном стрессе, да? Когда мы абсолютно подкованы в документах, когда мы можем спокойненько взять свой паспорт и куда-то просто переместиться для того, чтобы пережить определенные неприятные для нас события, согласитесь, это многого стоит, да? Поэтому здесь, конечно же, июль – это месяц больших осознаний. Для стрельцов первой, второй, третьей декады у каждого своя история. И в августе я вам хочу сказать, что эта история только продолжится, да, у нас из больших событий в августе, ну вот в июле у нас еще будет полнолуние в Водолее, который только закрепит еще нашу такую большую мощь изменения, да, то есть кармических узлов. Кто прочувствует это полнолуние в Водолее? Стрельцы первой декады, стрельцы третьей декады 100%, да. У стрельцов второй декады здесь история будет просто обычно рабочая, без каких-либо резких изменений, всплесков. То есть если вы выходите на сделку по недвижимости, она может немножечко подвиснуть, но ненадолго. Но ненадолго, дорогие, потому что там в августе с коридором затмений Юпитер выходит во вторую декаду Льва, поэтому стрельцы второй декады, у вас прям в коридор затмений откроется все, если оно остановилось в июле, поэтому здесь выдыхаем без волнений. Вот. Ну и в августе у нас продолжение всего этого банкета. У стрельцов первой декады такое большое, мощное ускорение всех проектов, где-то обнуление, где-то резкое изменение финансов. Здесь вообще нельзя тормозить, и если вы только к концу июля поймете, какой жизнью вы хотите стать, когда вырастете, это на самом-то деле неплохо. Здесь главное делать, да? Здесь главное идти вперед, развиваться, потому что 29 июля у нас Луна в соединении с Плутоном, все это в оппозиции Солнца в соединении с Юпитером, и там очень много гармоничных аспектов с Ураном, с Нептуном, понимаете, о чем я говорю? Здесь главное делать, не тормозить. Основная проблема будет в том, что нам будет немножко страшно. Не все, во-первых, выдерживают такое большое количество аспектов, и это тоже нужно понимать. Идем далее. Июль, извиняюсь, август. При всем при этом, дорогие мои любимые стрельцы, понимайте, что у нас до 7 августа Венера в знаке. Сейчас говорю про покупки, про траты, про наши отношения в том числе, потому что Венера – это и про траты, покупки, и отношения, и мужское, и женское. Весь июль у нас Венера идет с 10 июля по 7 августа по знаку Девы, и здесь аспект квадратура с Марсом почти все время. Захочет тратить деньги, распылять. Нельзя этого делать. Четко, планомерно тратьте свои финансы вот на полезное для вас, на приземленное. Не уходите в коллапс, в какой-то такой легкости и в транжирстве. И хочется сказать, что вот 7 августа Венера переходит в знак Весы, и здесь гуляние, свидание, но она переходит в знак Весы в оппозиции с Нептуном. А это история, когда у нас иллюзии и по поводу отношений, когда мы не хотим видеть то, что есть на самом деле, и мы придумаем себе более красивую картинку, когда у нас мы хотим раствориться в партнере, мы хотим раствориться в какой-то такой роскоши, нам хочется иметь вот такую красивую картинку. Обычно в напряженном аспекте, если планета в весах, то это всегда казаться, но не быть. Понимаете, да? Поэтому здесь будьте аккуратны тоже со своим желанием казаться лучше, чем есть на самом деле, потому что август месяц очень четкий. Здесь нужно быть
честными. Вообще это лето для того, чтобы быть максимально честными. Ну а сентябрь, там хочется, конечно же, сказать, что у нас такая вот история красивая, но мы там уже с сентября будем двигаться к ретроградной Венере, которая с 3 октября у нас буквально будет в Скорпионе. И эта история не в Скорпионе, она будет в ретроградном движении Венера, а в Скорпионе она у нас еще будет в начале сентября. Поэтому там момент, конечно, больших страстей и в отношениях, и в финансах. Поэтому рассчитывайте свои силы и в любви, и в отношениях, и в покупках, и в тратах, и в своих вложениях, потому что деньги это есть ресурс нашей энергии, понимаете, да, о чем я? И здесь, понимаете, на что вы тратите деньги? Для того, чтобы сейчас просто почувствовать себя на 30 минут хорошо или там на один день, а потом непонятно, как жить дальше. Вот этот момент четко продумайте. И да, в августе у нас из основных событий это коридор затмений. И все, конечно же, у нас будет стягиваться к этому периоду. С 12 по 28 августа у нас коридор затмений. Это растущий лунный цикл. И к этому моменту, то есть с конца июля, когда кармические узлы поменяют знак, да, у нас до коридора затмений вот эти 2 недели у нас, я не могу сказать, что это какой-то момент прекращающихся действий, какого-то такого отдыха. Нет, мы просто продолжаем все наши начинания июля. И вот то, что я говорила в начале видео, мы просто продолжаем это делать. Мы просто в начале лета спланировали себе план до осени, а лучше до конца 2026 года, потому что я все равно забегу вперед в этом сентябре, когда я его буду расписывать, потому что там никак. Ретроградная Венера с 3 октября, но мы с начала сентября уже будем провоцировать события, либо наоборот их выравнивать. Она у нас до 13-14 ноября ретроградна, но потом мы весь декабрь еще до первой недели, там, 10-11 января мы будем проживать эти эмоции, а там у нас плюсом ретроградный Марс. Представляете, да? И это история, которая будет однозначно влиять на стрельцов и первой, и второй, и третьей декады. Поэтому если кажется, вот сейчас вот мы быстренько вот как-то вот так сделаем, нет, дорогие, просто решайте, какую жизнь вы хотите жить. И здесь понимайте, что без должного уровня ответственности, потому что до весны 2028 года Сатурн будет идти по знаку зодиака Овен, а эта история для стрельцов очень гармоничная, когда нужно выстраивать фундамент своего будущего, приходить к той самой классной финансовой стабильности и ответственности. И да, социальные сети нас сейчас в этом не учат. Нет, это как красивая картинка на показ, а за ней может быть все, что угодно. Поэтому верим своим реальным фактам в своей жизни и от этого идем далее. Понимаете, о чем я говорю? И да, коридор затмений будет очень потрясающим, если мы будем делать не без изъяна. Входим мы в коридор затмений 12 августа, у нас Меркурий в оппозиции с Плутоном, а с Меркурием в соединении Юпитер, Солнце, Луна. Понимаете, я о чем говорю? У нас Венера в оппозиции с Нептуном, и это история, когда мы однозначно что? Когда мы надеваем такую иллюзорную картинку на себя, когда мы хотим ошибаться, лишь бы только вот у нас все было хорошо. Но нет, если в отношениях у нас уже давным-давно ничего нет, нужно садиться и понимать, что же мы все-таки в этих отношениях строим, куда же мы идем. Если у нас в кошельке ничего нет, нужно понимать, почему каждый раз одно и то же и нужно делать. Если у нас не получается договориться, потому что июль это месяц, когда нам нужно договариваться прежде всего с самими собой, со своим сознанием, со своими эмоциями, для того, чтобы в августе договариваться с другими людьми. Мы входим в коридор затмений, когда у нас Меркурий во Льве, там же Юпитер, Луна и Солнце, а это когда нам нужно договариваться с большим количеством людей, и у нас это все находится в оппозиции с Плутоном. То есть нам нужно трансформироваться в своих личных переговорах. То есть нам нужно уметь показать себя, зарекомендовать себя. И да, на подходе к этому коридору затмений у нас Марс будет в Близнецах в оппозиции с Лилит. Это аспект, который нас будет уводить как раз-таки от того момента договориться.
И если вот с конца июля, когда кармические узлы поменяли знаки, до половины августа, до начала коридора затмения, мы так и не договоримся, будем оттягивать все те моменты в отношениях, либо в работе, это я сейчас всем стрельцам говорю, да, то эти вопросы, которые мы оттягивали, и финансы, и долги, и в работе, и в отношениях, на что-то где-то не устраивало, были какие-то вопросы, то все это, дорогие, вскроется, все эти иллюзии разрушатся как раз-таки в коридор затмений с 12 по 28 августа. Не буду говорить плохо про этот коридор затмений. Я считаю, это потрясающий момент, чтобы все решить, чтобы все разрулить, как угодно можно это называть, да, чтобы все уладить и направить нужное русло, но без стресса, конечно же, не получится, особенно если это было затянуто очень на долгое время. Поэтому коридор затмения у нас заканчивается 28 августа. И да, это у нас будет полнолуние в рыбах. При всем при этом полнолуние в рыбах будет Луна в соединении с северным кармическим узлом, а Солнце в соединении с Меркурием, с южным кармическим узлом. И кто почувствует эту историю? Максимально и очень сильно почувствуют эту историю стрельцы первой и третьей декады. Очень хорошо вы прочувствуете такую прям основательную историю этого коридора затмений. Вы все-таки встанете перед решением всех тех вопросов. Конечно, не затягивайте это туда, сделайте сейчас это все в июле, вот на вот этих больших, мощных энергиях, и уже в августе решайте другие совершенно классные, потрясающие задачи в своей жизни для того, чтобы пойти туда, куда вы хотите. И да, у стрельцов второй декады здесь, конечно же, приобретение недвижимости, становление вашего социального статуса, ваш рост, карьера, реализация. У стрельцов второй декады эта история очень классно будет работать. Здесь же и в отношениях будут решаться у вас вопросы с финансами, если вы выходите на любовную историю, то здесь возможно и заключение брачных союзов, вопросы сделок, финансов, приобретения недвижимости. И очень часто у меня бывает, клиенты приходят, и правда, вот когда складывается вот такое большое количество аспектов, люди регистрируют свои отношения, приобретают недвижимость, сразу вписываются в какие-то истории. И стрельцы второй декады, у вас это все может случиться буквально за этот август. Понимаете, о чем я говорю? Поэтому стрельцы первой и третьей декады, не оттягивайте все вопросы, которые я подняла сейчас, не оттягивайте это на июль, потому что полнолуние в рыбах – это такой достаточно эмоциональный день будет. Здесь для стрельцов первой декады это может быть такая вообще мощная встряска и неожиданные решения, которые вы думали, что не наступят, и они оп, и пришли. Только здесь пугаться не надо, каждый здесь прекрасно понимает, о чем, да. Либо это резкое какое-то завершение проекта, если вы новое ничего не наладили, то это закономерность. Если у вас большие финансовые обязательства и долги, то здесь вас, скорее всего, попросят все резко вернуть. И либо же, если вы в отношениях оттягивали решение вопроса, то, скорее всего, вы не говорили в отношениях, то здесь, скорее всего, может быть даже и разрыв отношений. Не уходите в эту далекую историю, да, не оттягивайте до того момента, когда это будет очень много эмоций и сложно решать. Стрельцы третьей декады, если поборетесь, конечно, со своими страхами могу, не могу, достоин, недостоин, тогда с этого момента начнет у вашей жизни как раз-таки с коридора затмений все в вашей жизни ускоряться многократно, да. Конечно, где-то будет трещать по швам и будет казаться, что ну вот почему вот так. Так просто бывает, дорогие. И иногда нам не настроиться вот так вот в легкости, в гармонии, не закрыть одну дверь и не пойти в другую. Вот так просто бывает, потому что иногда жалко, а иногда думаем, а зачем нам вообще, мы не готовы, недостойны. Но вот жизнь вот как-то вот так ставит нас на рельсы и говорит, что либо сейчас, либо ну а что ж, тогда оставайся на уровне снизу и не поднимайся ты выше, тебе тогда на высоко-то и не надо. Вот такой момент, понимаете, здесь вопрос скорее даже
не философский момент нашего личного выбора, и каждый делает свой выбор сам, понимает, кому-то и не надо тянуться там куда-то сильно высоко, кому-то хочется просто жить классно там, где вы сейчас живете. Тогда перестаньте себя мучить, стрельцы третьей декады, вот этим вот ростом, профессиональным статусом, чувство долга, что кто-то вам чего-то там навязывает. Потому что у стрельцов третьей декады это вообще такая история по жизни, потому что там же уже Сатурн очень хорошо работает, да, у солнечных стрельцов третьей декады, что мы как-то должны кем-то обязательно стать таким очень важным, очень мощным. На самом-то деле есть такой заряд, но все зависит от личной натальной карты, и не всем обязательно нужна эта такая большая глобальная история. И не обязательно тянуться там к красивой картинке в социальных сетях. Идем дальше. Сентябрь. Ну, сентябрь у нас как сентябрь. Как обычно, каждый год у нас Уран уходит в ретроградное движение, и у нас получилось так в этом году, что еще и получится каждый, смотря как настроить, но основная тенденция эмоциональная будет тянуться к 11 сентября. 11 сентября у нас уходит в ретроградное движение Уран. Каждый год он у нас уходит в ретроградное движение, в этом году это 11 сентября. 11 сентября у нас новолуние в Деве, в потрясающих гармоничных аспектах к Марсу, и Солнце и Луна будет, да, Юпитер с Сатурном в гармоничном тоже аспекте, продолжается влияние на стрельцов второй декады очень классное. У нас последние денечки Лилит находится в знаке Стрельца, и 14 сентября Лилит переходит в знак Козерога, и стрельцы выдыхают, то есть все эти страхи, волнения, паники уходят. Но 11 сентября у нас еще Венера переходит в знак Скорпиона, и она это делает в гармоничном аспекте, но к Лилит, кармическим узлам. То есть все вопросы наших финансов, а не хотим мы этого или не хотим, будут у нас в сентябре, в октябре и в ноябре решаться, и очень глобально. И если мы летом эти вопросы финансовые свои не закроем, тогда у нас сентябрь, октябрь, ноябрь-то будут по финансам какие. Понимаете, период ретроградной Венеры всегда берет свое. И да, Венера с 11 сентября у нас не просто в Скорпионе, но еще и в квадратуре с Плутоном. То есть здесь либо разрушаются наши отношения до разрушения наших отношений, либо мы трансформируемся в наших отношениях, поднимаемся на уровень выше, да, то есть мы понимаем, что это просто бытовые вопросы, чего из-за этого ругаться, это просто вопросы из-за финансов. Просто нужно, чтобы у каждого была своя реализация, еще был совместный семейный кошелек, и тогда будет от этого вообще всем прекрасно. На уровень вот таких больших турбулентностей в мире, которые у нас за ближайший год просто будут невероятные, мои дорогие. Понимаете, о чем я говорю? И да, здесь вопросы, конечно же, нашего профессионального роста в том числе. И да, все, что будет происходить с 11 сентября, мы на этих эмоциях и энергиях будем проживать еще до конца 2026 года. И в начале января мы выйдем после праздников, там у кого-то декабрьский, у кого-то январский, то есть рождественский, новогодний. То есть мы все равно выйдем с этими вопросами, понимаете? Но там у нас Венера-то меняет знак, выходит из Скорпиона в знак Стрельца, но она это делает в оппозиции с Ураном. Понимаете, очередная турбулентность и отношений, и финансов. И если где-то здесь у нас вопросики не закрыты, дорогие стрельцы первой, второй, третьей декады, то здесь будет трещать по швам уже зимой. Понимаете, то январь он простым не будет. То есть я вот так вот просто, это просчет. То есть вот мне программка показывает, это вот такой просчет. И для того, чтобы там не было сложных вопросов в январе с финансами, да, потому что Уран по Венере в Стрельце – это обнуление в прямом смысле отношений, финансов, любовных наших связей. Чтобы этого сценария не было, нам нужно сейчас на берегу договориться в наших отношениях в этом сентябре. И да, сентябрь обещает быть гармоничным. В целом, Лилит, когда переходит в Козерога, здесь стрельцам становится хорошо, прям полегче. Но, тем не менее, опять же, в чем здесь вопросы и волнения, переживания? У нас к концу сентября, 22-23 у нас начинается астрономическая
осень, я в начале этого видео говорила. И здесь, конечно же, нужно таки понимать, что следом за ним идет 26 сентября у нас полнолуние. Полнолуние у нас в Овне. Луна будет в соединении с Сатурном и с Нептуном. При всем при этом Плутон в квадратуре с Венерой. Это вопросы финансов, вопросы нашей активности, яркости. Кто будет чувствовать этот сентябрь больше, чем другие? Стрельцы первой декады 100%, да. Стрельцы второй декады, если вы не решили вопросы в своих не закрыли вопросы в своих финансовых вопросах, связанные с недвижимостью, с работой, с потрясающим финансовым потоком, то здесь для стрельцов второй декады будут такие слегка вопросики, волнения. У стрельцов первой декады здесь будет такая эмоциональная составляющая, если вы не будете решать свои эмоциональные вопросы уже, да, то есть если вы июль и август не торопились с ускорением, внедрением нечто нового, там, например, поиск новой работы или запуск каких-то новых проектов, новые привычки в своей жизни, да, то тогда конец сентября будет таким эмоциональным, потому что Лилит переходит в Козерога, но делает квадратуру к Нептуну, который, естественно, для стрельцов первой декады будет таким эмоциональным толчком. Понимаете, о чем я говорю? То есть здесь будет слегка такое разочарование, но вот как так, у меня не получилось проскочить какой-то такой сложный момент, я думал или думала, что у меня вот так не будет, как-то вот все решится само. Дорогие, ничего не решится само, особенно если вам 35+, наверное, уже все поняли, что в этот период времени не бывает так легко и просто, как, например, до 28. Хотя есть натальные карты, у кого, наоборот, первая половина жизни гораздо сложнее, и во второй открываются как раз-таки с наработанным опытом, как правило, материальным и ответственным, то во второй половине жизни после 35 открывается как раз-таки та самая история, которой вы готовы, то есть более ответственно, более интересно. Но это опять же нюансы, дорогие, все зависит от каждой отдельной натальной карты. Поэтому это общий гороскоп, опять же. Если у вас свои вопросы, оставляйте в комментариях в этом видео, пишите свою дату, время, место рождения и ваш вопрос, потому что все сугубо индивидуально. Понимаете, о чем я говорю? Я и так стараюсь по декадам рассказывать, чтобы было понятно. И да, у стрельцов третьей декады к вам приходит в конце сентября Юпитер в третью декаду Льва, и он идет в гармоничном аспекте. Это история все-таки вашего роста, такого большого, мощного, и Юпитер уже в октябре с периодом ретроградной Венеры будет соединяться с южным кармическим узлом, а это, конечно, вопрос такой, над своими где-то ошибками нужно будет подумать. Эта история будет в 2026 году очень интересно у вас работать. И даже январь-февраль 2027, я так забегаю вперед, да, потому что все это уже просчитала. Вопрос работы над своими ошибками, где-то своей гордыней, где-то, где вы отказываетесь от тех почестей, которые вы по факту заслужили. То есть вы совершали такие малодушные проступки, не просчитали где-то, да, где-то сильно задирали нос, где-то завышали для себя планку, которой сложно было соответствовать. Сейчас ни в коем случае в укор не говорю, рассказываю, как пройти максимально гармонично этот период, максимально приземленно, честно. Знаю, что хочется красиво, знаю, что хочется ярко, потому что Юпитер-то он идет по Льву, а это хочется пыль в глаза всем пустить, показать, какие мы классные, яркие. Но пока еще вот не то время, чтобы по достоинству оценили. По большей части это будет такой период наработанных ошибок осенью уже, да, то есть я уже включаю вас так на осень, готовлю стрельцы третьей декады и подвожу итоги этого летнего гороскопа. То есть здесь момент уже ваших таких работа над ошибками, где-то исправление своего немножко
характера, понимание, что не все могут воспринимать вас вот такими, какие есть, и здесь будет такой момент критики, большой или небольшой. И вот здесь зависит все от масштаба личности каждого. Ваши действия, если они будут восприниматься вот такую критику, чтобы вы не разрушали себя от этого, просто понимали, что если вы хотите стать кем-то больше, да, то эти люди всегда сталкиваются с критикой. То есть если вы хотите стать каким-то экспертом, взять новую должность в работе, подняться на ступень выше, это норма вообще для вас, стрельцы третьей декады, вообще на ближайший год. И здесь, конечно же, нужно это понимать, что если вы идете в жизнь лучше, то здесь будет, конечно, такая критика с вашей стороны. Будьте аккуратны со своей репутацией, уже и в сентябре начнет эта история закручиваться. Октябрь, ноябрь, декабрь, ну там дальше расскажу. Осенний гороскоп будет обязательно, чтобы не испортить себе репутацию. Момент такой очень важный для вас. Да? В целом лето для стрельцов третьей декады это такой большой момент понимания, осознания, чего вы хотите. Закрытие своих прошлых вопросов, долгов, просмотр нечто нового в своей жизни, нечто большего, гораздо интересного, настройка на приобретение недвижимости. Возможно, вам нужен будет переезд для того, чтобы понимать, кем вы хотите стать. У вас вообще, в принципе, большой такой полет для действий, да, для реализации. Все будет зависеть от вашей личной картины мира, которая есть в вашей голове, опять же. Да. И здесь нужно только убирать свои страхи, с ними работать, потому что только благодаря вашим страхам у вас нет той жизни, которую вы хотите получить. И здесь очень множество событий, я в течение видео рассказала, что с вами может случиться, понимаете? И это все позитивные, классные события, если вы будете ускоряться, не тормозить. У стрельцов второй декады это лето однозначно финансовый фундамент. Вас не будет так штормить. Лилит уже весной проехалась по второй декаде стрельцов, и уже все страхи должны были отпасть, и уже должно остаться только желание действовать и реализовываться. И здесь стрельцы второй декады, живите свою жизнь в любовных отношениях, в финансах, стройте свой фундамент, стройте свое будущее. Без этого никак. Не получится в моменте сейчас легко, быстренько вот так вот все вот это сделать. Нет, это лето, это сам путь. Нужно ценить этот путь, кайфовать от него, вкладываться в каждый свой день, не только действием, но еще и разумом, расширять свои компетенции. Это все для вас, дорогие стрельцы второй декады. Каким профессионалом вы решили стать, то у вас и будет. Какую сферу вы жизни своей начнете реализовывать, там у вас и получится. Или вы решили взяться сразу за все, тогда ускоряйтесь, подключайте в свою жизнь спорт как минимум. Как минимум это бег, как минимум это движение, потому что у нас Марс будет идти по близнецам достаточное количество времени, это июль и август, и потом это в раке сентябрь, то здесь подключайте уже, не знаю, растяжку, пилатес, йога для более такой стабилизации для вас, ваших действий, осознания. Стрельцы первой декады. Очень важный для вас период в это лето не впасть в турбулентность, не впасть в панические атаки, потому что если в вашей жизни будут вот такие резкие изменения, и однозначно вы будете находиться в тех компаниях, где будут резкие изменения, чтобы вас это не пугало. У вас очень много гармоничных аспектов для того, чтобы, как говорится, на руинах своей прошлой жизни построить нечто большее. Либо же вы не дотянете это до того периода, что это превратится в руины, и вы начнете просто трансформировать то, что есть, и на своей воле, силе, хватке, на своих способностях, терпении, умении делать все, не сдаваться, идти вперед, все сделать, и у вас это получится. Не разрушайте отношения, не тратьте на какие-то глупости, легкие истории, резко что-то там быстро сделать. Нет, это путь, и он не совсем быстрый будет, как нам хочется. Я знаю, стрельцы, эта история огненная, когда хочется здесь и сейчас, быстро, красиво, ярко, до невозможности. Но здесь нужно включить мудрость стрельца, еще в силу от скорпиона, потому что если вы солнечный стрелец первой декады, еще такая скорпиония мощь, тогда у вас вообще заряд бодрости просто невероятно классный. И эта история однозначно этого лета для вас.
двигаться, не останавливаться, но для этого нужно спланировать, потому что стрельцы первой, второй и третьей декады, запомните, для вас самое главное – это иметь план и цель в жизни. Если нету цели, то вы никуда не придете, вы будете лежать на диване, плевать в потолок, ничего не делать и размышлять, пребывать в своих размышлениях. А если вот так? А что если так? Да множество сценарий может быть, но начните выполнять свой. Потрясающее лето для стрельцов. Делать нужно обязательно. Вижу, что вы в комментариях мне писали: я стрелец, и я сразу поняла, кого нужно пораньше. Поэтому, дорогие мои, реализовывайте, двигайтесь вперед и не бойтесь. Все у вас будет хорошо, если вы будете делать и настраивать. Это лето для того, чтобы делать и показать, кто вы есть и куда вы идете. Просто так нам никто ничего не даст. Мир будет изменяться, и это будут обрушения. Ну вот так, не построить нечто новое будущее без изменения прошлого, но не всегда старое хочет меняться красиво. Иногда это будет резко, иногда это будет неожиданно, поэтому понимайте моменты неожиданности, чтобы они вас очень сильно не тормозили. Дорогие, спасибо, что были здесь, что досмотрели это видео до конца. Я желаю вам потрясающего лета и отличного включения в осень. Если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях к этому видео. В режиме свободного времени я отвечу. Я представляю, сколько там будет вопросов, но тем не менее буду работать. И увидимся с вами в следующем ролике. Пока-пока.